Хотели как лучше, а плитка отвалилась. Появились трещины и сколы. Грунт просел. Таков результат зимней стройки фонтана на ЧМЗ. На объект уже выехала наша съемочная группа вместе с общественниками, депутатом Госдумы. Подробности в репортаже Леонида Клименчука. Если вы сейчас вот на это не отреагируете и нормально не сделаете, у вас эта проблема сохранится дальше, а мы с вас все равно не слезем. Последнее предупреждение перед штрафом. По обращениям жителей депутат Госдумы Владимир Бурматов с общественниками проверил благоустройство сквера по улице Богдана Хмельницкого. В прошлом году на реконструкцию объекта было выделено больше 20 миллионов рублей из федерального бюджета. А в итоге плитка отвалилась, появились бетонные бугры и трещины на гранитных плитах. Вообще этот сквер, центральный в металлургическом районе, сквер Богдана Хмельницкого, они должны выглядеть нарядно, достойно и должны быть настоящим украшением района. А то мы цветы садим, а у них здесь плитка отваливается. Ну, это непорядок. Виной всему нарушение технологии благоустройства. Контракт по ремонту фонтана на 9 миллионов рублей подрядчик получил в ноябре прошлого года. В почти зимние условия строители проводили грунтовые работы, устанавливали новые гранитные плиты и реконструировали водное сооружение. Хоть на месте и работали тепловые пушки, а саму стройку накрыли тентом, результат очевиден. По словам директора компании Сергея Грелова, они знали, на что идут. Мы прекрасно понимали, что с наступлением весны будут какие-то замечания, потому что невозможно зимой сделать грунт достаточно плотным. Понимали, что часть плитки просядет, по мере необходимости мы со своей стороны доделки делали, то есть всю весну. Однако у местных жителей почти итоговый вариант фонтана вызывает только радость. Говорят, в знойную жару дети буквально не вылазят из воды. Никак не было. Плитка отвалилась. Сейчас намного лучше. А сейчас намного красиво стало. Очень Нам красиво. нравится даже. А сейчас очень хорошо, приятно посидеть с детьми, поотдыхать, посмотреть на воду. Вода успокаивает. Да, как море ребенок. Подрядчик обязался после 12 июня устранить все недоработки за свой счет. По словам Владимира Бурматова, подобные проверки будут проводиться чаще, так как халатное отношение подрядчиков к заказам не редкость. По подсчетам депутата, почти половина контрактов с частными фирмами имеют нарушения по итогам работы. Леонид Клименчук, Никита Исаков, Телефакт.